Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав. Профилактика храпа. Каждый второй человек встречался лицом к лицу с этим неприятным расстройством сна – храпом. Каждый пятый храпит сам, а кто-то беспокоится из-за храпящего родственника. Храп – это серьезное нарушение, которое имеет ряд осложнений, одно из которых – апноэ сна – остановка дыхания во время сна. Контролируйте свой вес. Если у вас зафиксирован избыточный вес, необходимо привести его в норму, ведь именно это чаще всего служит причиной храпа. Полный отказ от курения. Стоит избавиться от курения немедленно, если вы не хотите столкнуться с осложнениями храпа. Ограничить прием алкоголя. Алкоголь влияет на расслабление мышц носоглотки, что приводит к спаданию дыхательных путей, тем самым не дает поступать воздуху в легкие. Не принимать снотворное, они провоцируют храп. Избегать позы на спине. Чаще всего храп возникает именно в этом положении для сна. Заботьтесь о своем организме, тогда вам удастся избежать храпа, а также всех его осложнений. Спонсор данного видео – компания Health Collection, 100% натуральный состав.